Ну да, ну хотя Сереге, блядь, Ебать нахуй. Поверните налево. Сука, блядь, пидорас ебаный, чё ты, блядь, останавливаешься-то, ёб твою мать, а? Слушайте, газеты не читать никаких по утрам. Ну, как советовал профессор Преображенский, разумеется. Так-то оно все лучше, а уж за рулем и подавно. Пусть у вас просто все будет хорошо. Есть такое, добрый вечер, очень хочу увидеть своего Игорька. Опять же, не знаю, приедет ли, пишет Татьяна. Видимо, дублирует сообщение. И вот какое. Что они так все тут разморачиваются? Не по-русски, да? Ну, куда? И в лоб едешь, курица? Курятница. Ебанашка, нам туда, что ли? Что ли, совсем катец вообще?